Иисус по неотступности: «Се стою у двери и стучу». Когда ты потерялся, когда ты впадаешь в грех, когда ты в бунте, Он все равно продолжает стучать в твое сердце. По неотступности, только потому, что я как любящий отец, у которого есть сын, и когда я вижу, что сын чудит, я продолжаю его любить. Несмотря ни на что. Если он ко мне придет, как притча о блудном сыне, я первый с радостью его приму. Я скажу: мой сын вернулся. Вот это то, что делает Иисус.